То, что хочу. Пока все устраивают митинги, пишут филологический фронт, ГЭКС, политику а потом мирно расходится и тихо улыбается и чел нож. После чего я сделал то, чего хотели миллионы. Я сам дар этого общества, но все по личной неприлизни. Не может быть никакого раскаяния, даже если меня поймают, и это даст возможность спасти срок. Я выбрал путь, значит, буду идти до конца. Иначе я не смогу смотреть на себя, на себя в зеркале, не смогу делать ничего. Данная ситуация не место для половинчественности. Идти нужно до конца. Який викладено на аркуші No 2024 протоколу за результатами проведення власних слідчо-прошукових дій, зняття інформації з електронних інформаційних систем від 6-8-24 року номер 3322 та дріб 14 24. Е